Всем пристегнуть ремни. Это будет так весело. Давай, поехали, побыстрее. Давай, поехали. Музыкант! Да, да! Хорошо, хорошо! Музыкант! Ура! Да! Мы уже здесь. Подожди! В музыканте улицы Сезам. Сейчас ты можешь выбрать любую игру. Здесь есть много отличных мест, где можно поиграть. Щелкни на одном из них. Студия 543. Я люблю эту игру. О, посмотрите, кто здесь лучший танцор во всем городе. Хорошо, щелкни на песне, я сыграю для тебя музыку. Затем встань со стула и танцуй с Элмо и Гровером. Выбери одну из песен, и диджей Куки поставит ее. Специальный заказ. Песня Бёрда «Погладь свой животик». Погладь свой животик! Да, вот так-то! Rub, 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 play and sing along. I'm sorry, I cannot be quiet when I love doing this so much. Rub your tummy, pat your head, play and sing along, come on. As we sing our very, very merry, silly song. Your head just like this, yeah. Pat it all day long. Come on, pat your head, but not too hard. And sing our silly song. Oh, I love this part. Pat, pat, a pat, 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 a pat, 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 a pat, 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 pat. Sing our silly song. Oh boy, I'm gonna have lunch and then I'm gonna pat and rub all over again. Maybe I won't even have lunch. О, Хелма очень устал, но еще не так сильно. Выбери другую песню. Эта песня — мой небольшой побочный проект, над которым я работаю на испанском языке. Она называется «Порывы». Привет, я хочу спеть эту песню специально для всех вас на испанском языке. Does too. Me really like your face. Me really like your voice. Me like to see you smile, yeah. The way you do, you know that way. Ah, tú me gustas. Oh boy, that mean me like you, Cookie like you. Gustas tú, and so y espero que yo te guste tú. That's me Spanish. That mean that me hope you like me. Like me, like you. And me really like you, 'cause you okay by me. Может, ты выберешь другую песню через пару минут? А сейчас настоящая бомба всех танцполов.
Песня «Танцуй, чтобы заснуть». Я никогда не понимал, про что в ней поется, но она всегда мне нравилась. Ну что, начнем? Sometimes I have trouble. Oh no. Falling asleep. Oh, Ernie, don't sing. But it's not so bad. Who are you talking to? You talking to me? What? I don't worry and I don't weep. Who are you talking to? In fact, I'm glad. Glad of what? Because don't go fast. Get up off my pillow and I flip on the light. I get down, I get hip in the still of the night. Stay in bed, I stretch and sing. I yawn and then I breathe real deep. Stay in dance bed. Myself to sleep. Oh, why do you I hoof around my bed just to tap on my toes. Before I know what's happened, I'm ready to doze. Got some partners I can count on, call the boogie woogie sheep. Oh no, not the sheep. I dance myself to sleep. No, not the sheep. No, sheep. I gently don't rock like by me. Myself across the floor. I turn and then I toss and then I start to snore. My trusty little bugle tells me spread the news that I'm tapping two taps and I'm a rare in the snooze. Well, I'm getting kind of drowsy, so the moment has come to grab my rubber ducky while the sheep take my chum. Time to shuffle off to dreamland, got a date to keep. We'll dance ourselves to sleep. We'll dance ourselves to sleep. Please go to sleep. We'll dance ourselves to sleep. Are you finishing? We'll dance ourselves to sleep. And two and three and stop. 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 Good night. Элма любит танцевать. Выбери другую песню. Элма нравятся заводные песни. А теперь Куки сыграет песню «Я». Нет, не меня, Куки, а песню «Я». Понимаешь, она называется «Я», а я... Ну ладно, просто послушай. Может, ты выберешь другую песню через пару минут. А сейчас песня «Веселый дрозд». Старый хит в новой обработке. Есть песни, которые я пою на работе, но у меня также есть песня, которую я пою в душе. И сейчас я хочу спеть ее. Treetops all the day long, hopping and a bopping and a singing his song. All the little birdies on Jaybird Street love to hear the robin go tweet, tweet, tweet. Rockin' Robin, rock, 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 rockin' Robin, rock, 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 blow rockin' Robin, 'cause we're really gonna rock tonight. Sing along with me. Every little swallow, every chickadee, every little bird in the tall oak tree, the wise old owl, the big black crow, flapping their wings, singing go bird. Rockin' Robin, tweet, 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 Rockin' Robin, tweet, tweetly-dee, blow Rockin' Robin, 'cause we're really gonna rock tonight. I love this part too.
A pretty little raven at the bird bandstand told them how to do the bob, and it was grand. They started going steady, and bless my soul, he outbopped the buzzard and the oriole. He rocks in the treetops all the day long, hopping and a bopping and a singing his song. All the rubber duckies on Sesame Street love to hear the robin go tweet, tweet, tweet. Rockin' Robin, tweet, tweet, tweet. Rockin' Robin, tweet, tweetly-dee. Blow Rockin' Robin, 'cause we're really gonna rock tonight. This is my favorite part. Tweetly-dee-dee-dee. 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 Tweet, tweet. Tweet, tweet. Элма любит танцевать. Выбери другую песню. Элма нравятся заводные песни. Хорошо, а сейчас «Чувство», ремикс. Я играл ее тем летом в Дюссельдорфе. Когда будешь танцевать под нее, постарайся не позбивать себе локти и колени. Да, это делали в Дюссельдорфе. Было очень весело. Насчет того, чтобы выбрать другую песню. Немного позже, если можно. Я Гровер, монстр танцев, и я уже готов танцевать. Я хочу, чтобы ты порадовал мою душу отличной музыкой. Пожалуйста, выбери песню. Я чувствую ритм и отлично танцую, но я не слышу музыку. Выбери песню, и мы будем танцевать. Пожалуйста, выбери песню. Элма хочет потанцевать. Ха-ха-ха. Просто выбери понравившуюся тебе песню и щелкни на ней. Элма собралась и готова танцевать. Нет-нет, не щелкай на диджея Куки. Лучше выбери здесь песню. Да, спасибо. Прекрати, не надо. Это становится очень смешно. Но попробуй щелкнуть на песню, а не на диджея. Результат будет гораздо лучше. О, ты выбрал диджея Куки. А зачем ты это сделал? Не задерживайся, возвращайся поскорей. Мне нравится играть с тобой. О, я обожаю танцевать, но может нам пока стоит сыграть в какую-нибудь другую игру? Я так устал. Спой с куклами. Это одна из моих любимых. Ну что, ребят, готовы спеть эту песню? О, постойте, смотрите, кто к нам пришел. А теперь выбери песню. О, да, я готов петь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Видишь, теперь выбирай одну из этих песен, и мы споем. Я обожаю петь. Да, именно поэтому я хочу, чтобы ты выбрал песню. Если ты выберешь песню, я смогу спеть, иначе я буду просто молчать. Ну, пожалуйста, выбери песню.
Элма любит петь, именно поэтому Элма хочет, чтобы ты выбрал песню. Элма любит петь. Ля-ля-ля, но Элма хочет спеть с тобой. Выбери песню. Да, Элма с радостью споет с тобой, но сначала ты должен выбрать песню. Эй, ты можешь выбрать песню? Мне отсюда не достать. Я бы хотел спеть с тобой. Выбери песню. О, это, конечно, хорошо, что ты меня выбрал, но ты не мог бы выбрать песню. Я так хочу спеть с тобой. Я с радостью готов спеть, если ты выберешь песню. У нас такой богатый выбор. Очень хорошо, что ты выбрал меня, но было бы еще лучше, если бы ты выбрал песню. Хорошо? Это твой старый приятель Гровер. Да, я спою с тобой, если ты выберешь песню. Громко и нежно. Элма нравится эта песня, Гровер. Элма может петь очень громко. Да, это замечательная песня. Ты можешь спеть эту песню с малышом Элма и мной, или сам. Вот ты хочешь спеть с малышом Элма и со мной? Я так рад. Хорошо, споем. Теперь мы споем громко и нежно. Я тоже. Ну что, споем? Элма будет петь громко. I like to sing loud. Elmo likes to sing soft. Well, sometimes... I like to sing loud. Elmo likes to sing soft. Elmo likes to sing loud. I like to sing high. Elmo likes to sing low. Very good. Well, have you heard Elmo's voice? Two good friends, me and you. Each with an opposite point of view. To sing long. Elmo likes to sing short. Oh, that was very cute. I like to sing long. Elmo likes to sing long too. Rosa. I like to sing good. And Elmo does too. Well, what do you know? What a happy day when I'm hungry with you. Elmo can sing loud. Nothing in monsters here? Это не в моем вкусе. Вот это была чудесная песня, а теперь выбери другую. Я еще хочу послушать тебя. Простая песня. Это прекрасный выбор. Теперь ты можешь решить, спеть эту песню сам или... Думаю, мы хорошо споем дуэтом. Ну что, споем? Ты споешь со мной? Это очень простая песня. Low, middle, high, high, low, high. Low, middle, high, high. Low, middle, high, high, low, high. Low, middle, high, high. High, middle, high, low, low, low. Low, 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 high. Low, middle, high, high, low, high. High, middle, high, low. Simple notes, one, two, three, how pretty they can be. Low, middle, high, high, low, high. Low, middle, high, high. Low, middle, high, high, low, high. Low, middle, high, high. High, middle, high, low, low, low. Low, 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 high. Low, middle, high, high, low, high. High, middle, high, low. That was so nice. Simple is good. Я люблю петь и люблю слушать, как поют другие. Пожалуйста, продолжай петь. Выбери другую песню. Да. Пой. Нет, Эрни. Нет, нет, еще рано, Эмма. Это просто название песни. Пой. Оу, Элма нравится эта песня. Ты хочешь петь эту песню с нами или без нас? Тебе выбирать. Хорошо, мы споем вместе. Everybody. Sing, sing a song. Sing out loud. Yeah. Sing out strong. Sing of good things, not bad. Not bad. Sing out happy, not sad. No, no.
Мне так понравилось. Мы можем спеть еще? Все делают печенье. Ой, не-не-не. Все делают ошибки. Да, так называется песня. И это я просто люблю печенье. Прекрасный выбор. Тебе выбирать, хочешь ты хочешь спеть со мной? Уху, я так рад. Ну что, споем? Me got a secret that me think you ought to know. Yeah. It's about the little mistakes you make as you begin to grow. If you make mistakes, then do not start to cry. No, mistakes ain't not so bad, and hear why. Oh, everyone make mistakes, oh yes they do. Ah, your sister and your brother and your dad and mother too. Oh, big people, small people, matter of fact, all people, everyone make mistakes, so why can't you? Huh? Yeah, let's say me make mistake, counting to ten. Okay, here we go. 1, 3, 12, oops, me have to start again. And if me only get to 8 or 9, well, hey, that's okay, right? You still like me fine. Oh, everyone makes mistakes. Oh, yes, they do. Yes, they do. Your sister and your brother and your dad and mother, too. Oh, big people, small people, matter of fact, all people, everyone makes mistakes, so why can't you? Everyone makes mistakes, so why can't you? We all human. Oh, some of us. That's okay. О, твой голос сладок, как печенье. Пожалуйста, спой еще одну песню. Поверь в себя. А это очень хорошая песня. Так ты хочешь спеть со мной или сам? Давай споем. Я так рад, что ты хочешь спеть со мной эту песню. Она называется «Поверь в себя». Oh, you can be what you want to be. See what you want to see. Believe in yourself. Believe in yourself. Go where you want to go. Do what you want to do. Believe in yourself. Believe in yourself. Some folks try to tell you there are things you shouldn't do. You're not strong enough or smart enough at all. But what seems right to them quite often might be wrong for you. So make sure you try to climb before you get too scared you'll fall. Oh, you can be what you want to be. Learn what you want to learn. Believe in yourself. Believe in yourself. Try what you want to try. No one should question why. Believe in yourself. Believe in yourself. Folks might say you're different, that you've gone and lost your senses. But the world is yours to walk in. Go ahead and leap the fences, and you'll see. Believe in yourself, and the world belongs to you and me. Это была отличная песня, но знаешь что? Здесь есть много других песен, поэтому выбери что-нибудь еще. Давай споем. Это песня Элма. Элма нравится петь эту песню. Ты хочешь спеть с Элмой или сам? Элма споет с тобой. Давай! Это песня Элма, но это просто так называется песня. Ее может петь не только Элма, ее могут петь все. Давайте споем. Elmo's song, la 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 la, Elmo's song.
really cute song, Elmo, but you think me, Cookie Monster, could maybe sing same song? Okay, Cookie. But that's a little different. That's okay. Me not want to get crash your song. Go ahead, Cookie, ask that. This the song, la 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 la, Cookie song, ah! La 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 la, la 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 la, Cookie song. You can depart me, love. La la la, pop pop pop, boom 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 la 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 cookie song. La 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 la, la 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 cookie song. Me ate the music, me ate the words, that's cookie song. Well, me go too far. Sorry. Просто замечательно! Элма хочет услышать это опять. Выбери эту песню или какую-нибудь другую. Эта песня называется «Я», и она не о ком-либо другом, она обо мне. Эта песня называется «Я», поэтому она может быть о тебе, если ты хочешь спеть ее сам, или она может быть о нас, если ты решишь спеть ее вместе с нами. Тогда мы вместе будем петь песню «Я». Вместе? О, мы споем песню «Я» вместе, и она станет песней «Мы». Хорошо? Ладно, мы споем вместе. Ты знаешь, что ты очень особенный, и я очень рад, что ты хочешь спеть эту песню со мной. Me. Everything I am is me. The best thing I can be is me in my mirror. Me in my bed, me in the pictures I make in my head. Oh, me and you, what a thing to be is me. And of course you, utterly delicious. Since there's no choice, I am sure I and me agree. There's nobody better, smarter, nicer, sweeter, don't you see, than me. And of course you, yeah, and you and me, me and you, it's us. Я люблю петь и люблю слушать, как поют другие. Пожалуйста, продолжай петь. Выбери другую песню. Да. Маленькая звездочка. Это очень милая песня. Итак, ты хочешь спеть эту песню сам или... Это отличная песня, и мы споем ее вместе. Все знают эту песню. Давай, спой со мной. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Second verse, same as the first. Come on, sing with me, you can do it. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Okay, here it comes again. You know how it goes now. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Oh, that was great. I really loved singing with you. Это было просто отлично. Мне нравится слушать, как поют другие. Как насчет еще одной песни? До свидания. До встречи. Замечательно, какие хорошие песни. Но ты выберешь другую игру, хорошо? Здесь так весело. Рок-н-ролльная репетиция. Это замечательное место для игры. Простите, что я опоздал. Мне пришлось нести барабан через всю улицу Сезам. Ладно, Куки, теперь, когда ты пришел, мы можем сыграть. Ты как раз пришел на нашу репетицию. Куки, Гравер, Эрни и Элма уже готовы сыграть. Выбери песню, и мы отлично повеселимся. Да, отличная песня.
Ого, эти ребята хорошо играют. Давай еще поиграем. Выбери другую песню. Хорошо, замечательная песня. Выбери другую песню, и мы продолжим играть. О, да, мы любим играть эту песню. Поиграем еще. Выбери для нас другую песню. Это отличная песня. Сыграем ее. Как насчет другой песни? Выбери ее. Ты хочешь выбрать эту? Ладно, мы сыграем эту песню.
Не останавливайся, выбери другую песню. Отлично! Не останавливайся, выбери другую песню. Пока! Хорошо, еще одна наша репетиция прошла просто отлично. А чем ты хочешь заняться теперь? Волшебный музыкальный автомат Элма. Хорошо. Привет, добро пожаловать в музыкальный автомат Элма. Щелкни на инструменте здесь. И помести его в автомат, вот так. Чтобы услышать свою песню, щелкни на знаке «Старт». Чтобы остановить свою песню, щелкни на знаке «Стоп». Теперь твоя очередь. Чтобы создать свою песню, выбери инструменты и помести их в автомат. Пора послушать новую песню. Хорошо, ты можешь Thank you.
будешь? Хорошо, поскорее возвращайся к музыкальному автомату Элма. Это прекрасная песня. Не останавливайся, выбери другую игру. Музыкальные наклейки. О, хороший выбор. Бах! Ха-ха-ха! Элма просто шутит. Щелкни на чем-нибудь, чтобы выбрать наклейку, а затем помести ее вверху экрана и щелкни снова. Хорошо. Посмотри, это пляж. Элма нравится пляж. Давай тогда поиграем. Это дом с привидениями. Но Элма не боится, потому что с ней есть ты. Хорошо, а теперь возьми наклейку и размести ее вверху экрана. Посмотри, это пляж. Элма нравится пляж.
давай лучше послушаем музыку. О, это стройка, пора взяться за работу. На кухне. Западе. Мы находимся прямо на дне моря. Thank you.
по-моему, было так весело с тобой. Хорошо, а теперь выбери другую игру. Мир звука. Мне тоже нравится эта игра. Привет, это мир звука. Здесь можно услышать самые разнообразные звуки. Просто наводи звездочкой, и ты услышишь, о чем я говорю. Хорошо, возвращайся поскорей. Я придумал очень хорошую игру. Ты просто двигаешь звездочкой и создаешь такой шум. Тебе нравится? А теперь ты можешь выбрать другую игру. Мир инструментов. Хорошо. Посмотри, это инструменты со всего мира. Давай я расскажу тебе, как здесь играть. Наводи звездочкой на инструменте, чтобы передать его мне или Элма. Мы можем сыграть на любом инструменте. Или передай инструмент Мисс Глоб, чтобы узнать о нем все. Это драм-машина. Драм-машина может играть любые партии перкуссии для любых барабанов. О, да. Это труба. Трубы делаются из бронзы. Раз, два. Это флейта. Люди играют на флейтах в военных ансамблях, оркестрах и даже в рок-группах. И... Ура! Это банджо! Банджо был изобретен в Америке. На банджо можно играть различные стили музыки, такие как джаз и кантри. На банджо есть струны, на которых играют пальцами. Хорошо. Это свирель. Свирель похожа на флейту, но на ней играют с конца, а не сбоку. Свирель делается из бамбука. Свирель – это разновидность флейты из Японии. И раз, два, три, четыре, пять.
это терминвокс. Когда ты играешь на терминвоксе, ты не трогаешь его руками, а очень близко приближаешь к нему свои руки. Терминвокс — это электронный инструмент. Терминвокс назван в честь своего создателя, мистера Термина. Ты хочешь, чтобы Элмо сыграл на этом инструменте? Хорошо. Шарманка! Это шарманка! Шарманка была очень давно изобретена в Европе. Человек, который играет на шарманке, называется шарманщиком. На шарманке играют, поворачивая ее ручку. Начинаю. Это фагот. В фаготе есть трубка, поэтому он издает звук, когда в него дуют. На фаготе играют, дуя в него ртом, поэтому он является духовым инструментом. Фагот является важным инструментом в оркестре. Элмо начинает играть. Тромбон. Когда ты играешь на тромбоне, то меняешь ноты с помощью своего рта и ручки. Люди играют на тромбонах в оркестрах и самых разнообразных музыкальных группах. И... Цимбалы. На цимбалах играют при помощи палочек. Цимбалы — это инструмент из Индонезии. Элмо начинает играть. Это гитара. У большинства гитар 6 струн. На гитаре играют, касаясь руками струн. И 1, 2, 3, 4, 5. Это контрабас. Ты можешь играть на контрабасе смычком или своими пальцами. Хорошо. О, да это же аккордеон! Аккордеон издает звуки, когда ты сжимаешь и растягиваешь его. Аккордеон издает забавные звуки, под которые ты можешь петь и танцевать. Начинаю. Ага, саксофон! Ты хочешь, чтобы Элмо сыграл на этом инструменте? Хорошо.
О, это барабан Конго. О, да. Это ситар. Раз, два. Дудка. Дудки существуют уже в течение 2000 лет. Это очень много. И... Это скрипка. Люди играют на скрипках самую разнообразную музыку, такую как классика и кантри. Хорошо. Это думбак. Начинаю. Это кларнет. Первый кларнет был изобретен еще в Древнем Египте. Ты хочешь, чтобы Элмо сыграл на этом инструменте? Хорошо. Уходишь? Хорошо, мир инструментов всегда будет рад видеть тебя. Просто замечательно. Мне нравятся инструменты. А теперь давай поиграем в другом месте. Чем ты хочешь заняться? Мир Эрни, мир Эрни. Хорошо. Привет, это мир Эрни. Привет. Привет. Первое, что ты должен сделать, выбрать одну из этих кукол. Щелкни на куки или Элма, или Гровери. Ты выбрал куки? Куки споет песню. Айберт, ты можешь передать вещи Элма? Хорошо, вот твоя очень глупая остановка, Эрни. Выбери три вещи, которые ты хочешь поместить в песню. Арбуз. Хорошо, теперь выбери еще две. Пижама. Отлично, выбери еще одну. Чемодан. Хорошо, это все, что нам надо. Хорошо, Куки, а теперь ты можешь исполнить песню «Весь мир в моих руках»? Хорошо, слушай, сейчас Куки споет тебе. Watermelon. In my hands, me got the whole. Watermelon. In my hands, me got the whole. Watermelon. Ernie, me got the whole. Watermelon. What? Me got the whole. Pajamas. In my hand, me got the whole. Pajamas. Ernie, whole world. Pajamas! In me hands, me got the whole pajamas! Oh, now me know what you up to. You say, me sing, me got the whole world, and you change world to other words like Kumquatdor and me Kissinger. Hey, you know, that kind of fun. Why not? Let's do it. Me got the whole suitcase! Yeah! In me hands, me got the whole Ernie. Suitcase. Yeah, in me hands, me got the whole suitcase. In me hands, me got the whole suitcase. In me hands, me said, me got the whole world. Suitcase. In me hands. Yeah. О, у тебя так много всего интересного, Куки. Отлично. Как насчет еще одной песни? Щелкни на одной из этих кукол, и они споют еще одну песню. Отлично. Ты хочешь, чтобы Элма спела? Берт, ты можешь передать вещь Элма, которая у тебя есть? Спасибо. Я не знаю, в какую игру ты там играешь.
Выбери три вещи, которые ты хочешь поместить в песню. Самолет. Хорошо, теперь выбери еще две. Машина. Отлично, выбери еще одну. Паром. Хорошо, это все, что нам надо. Хорошо, Элман, ты хочешь спеть песню «Веселый паучок»? Race car. Это было не только весело, но и интересно. Давай споем еще одну песню. Щелкни на Элма, Куки или Гровери. Я не умею петь эти песни. Щелкни на Гровери, Куки или Элма, и они споют. Ты выбрал меня, своего старого приятеля Гровера, чтобы я спел, и я с радостью это сделаю. Эй, Бёрд, ты можешь передать мне то, что я оставил на столе? Как раз вовремя, здесь уже не осталось места. Выбери три вещи, которые ты хочешь поместить в песню. Спать. Хорошо, теперь выбери еще две. Плавать. Отлично, выбери еще одну. Готовить. Хорошо, это все, что нам надо. Слушай, Гровер, ты можешь спеть для нас песню «Рок вокруг часов»? Раз, два, три, четыре. Эй, что случилось с классическим выступлением в рок-н-ролл? Swim. Early broad daylight, we're going to swim. Rock. Swim. Early round the clock tonight. Early, are you putting the shock on me? When the chimes ring 5 and 6 and 7, we'll be rocking up in seventh heaven. We're going to rock around the early. We're going cook, to rock. Cook. We're gonna cook. We're gonna cook around the clock tonight. Wait a minute, I know what you are doing. Say rock, you are going to put another word there, and you're going to do a silly song, right? Ты много чего умеешь делать, а, Гровер? Это было здорово. Это было весело. Давай повторим это заново. Щелкни на Элма, Куки или Гровере, и они споют. Пока! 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 Это очень забавная игра. А теперь выбери другую игру. Здесь есть много отличных мест, где можно поиграть. Хорошо, на сейчас музыки уже достаточно. Теперь нам нужно отправиться в одно важное место. Надо не опоздать. Куда это, Куки? Почему мы должны так спешить? Теперь, когда мы послушали музыку, мы пойдем и купим печенье. Да-да, Куки помчится как ветер. Держись. Пока. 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 Oh, I've been working on the